Привет! Меня зовут Люба. Меня зовут Лина. Мы сегодня на природе. И приехали с пользу делать, приносить пользу природе, убираться. Будем не просто гулять. Мусор собирать разного вида. Посмотрим, что у нас сегодня будет. Мы будем гулять на природе, но на какой? В лесу в основном и у автобана, который проходит сразу же возле него. Посмотрим, что за мусор мы сможем найти. Надеемся, что мало. Пойдемте. Ну вот, мы приехали сюда. Недалеко тут автобан. И, конечно же, лес. Сразу, как мы приехали, мы тут ничего не делали. И уже везде мусор. Какой позор для Германии. Но это везде, где много людей находится. И, конечно же, приступаем. Будем сейчас мусор собирать. Ну что, мы уже одели перчаточки на наши теплые перчатки, потому что сегодня холодно, хоть и солнце светит. У нас сколько? 4 градуса, наверное? Наверное, максимум сегодня должен быть. И еще такой ветер холодный. Да. Но нас ничто не остановит. Вот, уже. Так. Будем сегодня с ветером. Давай, я тебе помогу. Да нет, я шучу. Будем сегодня с ветером. С ветром. Ругаться. С ветром. Будем сегодня с ветром ругаться. Так, еще дальше. Если я тут так вижу, сколько мусора тут, и мы уже только у нас 3 шагов от машины, нам надо будет это часто делать. Я нашла еще один мусор очень далеко, где люди не ходят, не катаются на машинах и все такое. Я вижу тут обработанное дерево. Оно, конечно, дерево, это хорошо, но оно не так хорошо разлагается, как обычное дерево, да? Тут видно, как оно приклеено вместе и все такое. Но мы оставим все равно дерево на улице, оно когда-нибудь разложится. И, конечно же, это тоже не надо выкидывать на улицу. Но у нас сегодня только пластика,
бумага, все такое мы собираем. Даже если бумага тоже разлагается, в ней есть пластика, есть микропластика, и из-за этого мы с собой берем. А вот это оставляем. Так что вот это я не знаю, это как будто как керамика. Да. Это обязательно с собой берем, даже если она состоит тоже из натуральных качеств, но это не натуральное. Нам это с собой брать надо и выкидывать, как нам нужно. Пойдемте дальше. Нам надо спуститься будет к автобану, и Лина будет собирать мусор. Я боюсь, там будет очень-очень много. По-моему, я там уже мусор вижу впереди. Пойдем собирать. Или я собирать буду. Как-то в последний раз мы ехали по автобанам и по дорогам, и меня просто в шок взяло, что столько много мусора здесь везде лежит. И именно на обочине. Эту пластику, скорее всего, не убрали после аварии. Тоже случается все равно часто. И по ходу дела сметается просто рабочим персоналом на обочине. Бычки от сигарет — это то, что мы больше всего здесь находим от дороги. Потому что многие люди едут и выкидывают просто в окно. Хотя есть специальные контейнеры в машинах. Это вообще недозволительно. Пружина от машины.
На фото сегодня, да, Люба? Да. Кошмар. Лина говорит тяжелая. Ну это понятно. Обтряхни, чтобы там. Куда мы? Ну вот так. Это как спорт, Лина. Так что сегодня можно мороженое. Теперь вместе, без остановок, много пакетиков, все у нас с собой, что надо. Мы закончили сегодня наш первый раз, когда мы мусор убрали из природы. И хотим вам показать, что мы нашли. Конечно, что в пакетиках 3 полных пакетов у нас. Таких маленькие, но все равно они полные. Ну, средние. Средние пакеты, можно так сказать, да. Там, конечно же, большая часть пластика и сигареты. Это, конечно, бумага. Бутылок нашли, конечно, побольше, но вот эти большие в пакеты не влезли. Это вы видели. Самая большая штука сегодня, что мы нашли. Да, немало чего мы нашли. Сколько мы собирали? Наверное, час-полтора. Наверное, час-полтора или 2 собирали, но мы, конечно, снимали. Слишком много, конечно. Вы видели, как мы туда-сюда, везде много чего. А еще с нами что-то приключилось интересное. Так как мы собирали у автобана, нам это было ясно, что это не самое идеальное решение, но там просто столько много лежит, поэтому мы не могли просто пройти мимо. И тут останавливается машина, и останавливается. Полиция. Нас остановили, можно так сказать. Сказали, вам тут нельзя убираться, здесь слишком страшно, тут люди и по 200 едет. Мы видели там и 200 км в час и больше катаются, это нам ясно, это понятно. Но мы рискнули, чтобы это убрать. Но, конечно, вам это нельзя повторять, тем более не детям. Находите места, в принципе, и в лесах очень много людей, которые разбрасывают, которые отдыхают с палатками, с кострами, а потом это все не убирает. И когда вы такое делаете, наш совет:
убирайте за собой. Мы всегда, когда идем с палатками на выходные отдыхать, мы всегда берем достаточно много мусорных пакетов, чтобы все до мелочей, до самого-самого маленького, чтобы все это убрать. Чтобы природа какая была, такая и осталась. Мы тут только гости. Так что Да. не обязательно по автобану ходить, но если вы гуляете, и много людей гуляют, и просто мимо проходит, можно просто с собой взять и дома выкинуть. Да. Это наш совет. Присоединяйтесь к нам, мы будем очень рады. И до скорого. Пока-пока! Вон еще пластик-то не... Бычки от сигарет. извиняюсь. Подожди, еще раз, положи. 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 Положи.